Надо мной будут звезды и тихое-тихое утро. Подо мной будет вечность, укутанная в облака. Я уже это вижу, я вижу все это, и будто мир похож на чертеж совмещенных друг с другом лекал, и пунктирные линии кажутся ярче и четче, и подернутый инеем зябнет мой крошечный дом, шелестя на ветру, как когда-то шумели здесь рощи перед тем, как случилось все то, что случится потом. Что случится опять через год, через век, через эхо, через тысячекратно утраченную любовь слишком маленького и никчемного человека, одного из рабов, одного из ходячих гробов. Но очнется однажды забытая горняя воля, заключенная в папертях вытоптанных площадей. Боже мой! Сколько смерти вокруг, сколько горя и боли. Боже мой, пощади этих маленьких, глупых людей. Дай им каждому, каждому, каждому по заслугам, начиная с меня, переполни их светом твоим, разрыхли их пустыню, их души твоим острым плугом, и прости им, прости им, прости. Все, что хочется им.